стихотворение называется «Полуклиника». Оно вышло на диске «Дарите солнце», который выпускал журнал «Ветер странствий» в этом году. Полуутром заглянул я в полуклинику, полупнув полуногою полудверь, мне навстречу полувышел, полувыбежал полудоктор, полуповар, полузверь. Полужалобы мои он полувыслушал, почесал полузатылок полусвой. Полчаса затем мой пульс полувысчитывал и мотал своею полуголовой. Был поставлен мне диагноз половинчатый. Полусправку все же полуполучил. И полумесяца ходил я полувзвиченный, полупомня, чем я полуболен был.